Он пишет здесь, что тот, кто верит, что иная сила в мире, он совершает грех. Я помню, когда я был ребенком, в районе, в школе, во дворе, слышали слово «фараон» или какой-нибудь лидер враждебного государства, всегда поносили его. Откуда берется это восприятие? Верят в то, что есть Творец, но также и в то, что есть грешники, они хотят то, что делают. Это отдельная сила. Это он имеет в виду. Человек, так как он устроен, он отображает себя на мир. У него иногда есть хорошие вещи, плохие, хорошие свойства, плохие. Он сам оценивает себя, согласен или нет, преуспевает или нет. Так он оценивает окружающую его реальность. Поэтому он соотносит все со злом и добро. Это и есть идолопоклонство, когда... Если я, допустим, говорю о медведе, я рассказываю ребенку, что в лесу есть медведь, и вчера этот медведь говорил с зайчиком. И зайчик очень боялся, но попросил медведя, чтобы медведь не трогал его, и у медведя было хорошее настроение, он не тронул зайчика. И сегодня весь лес радуется тому, какой был хороший медведь. Хорошая сказка, да? И все приносят медведю мед и пироги. Ты знаешь, такая трогательная история, верно? Что вы смеетесь? Это и называется идолопоклонство. Почему? Ты присваиваешь свойства человека или свойства Творца, неважно, силы, которых нет в природе, на животном уровне, ты им присваиваешь. И так нельзя делать. То есть мы должны относиться к миру не так, как нам кажется, и отображать на мир эти свойства, а воспринимать мир таким, как он есть, и только. И тогда мы не будем ошибаться.